Друзі, ми знову з вами знову повернулися. І як ми і обіцяли, ми спробуємо зараз поговорити з експертом з приводу малого та середнього бізнесу. Як виживати, як триматися на воді під час кризи, з нами на зв'язку має бути Петро Володимирович Тисновський, керівник клубу підприємців, директор маркетингового бюро Ділайн Петро Володимирович, ви нас чуєте? Я чую. чую. Доброго, доброго вам ранку. це доброго. вас турбує канал RTI. Мене звати Максим. Зі мною в студії мій напарник Валентин. Хочемо поговорити з вами трошки про малий та середній, про малий та середній бізнес. Готові відповісти на наші питання і дати нам деякі поради і рекомендації. Так уже, але то ничего, что я буду разговаривать российскую. Я к вам завгодно, тоди и я тоже перехожу на русский уже вот так вот просто по мановению волшебной палочки. Смотрите, по официально замечательно. Вопрос номер первый по официальной статистике: 90% малого и среднего бизнеса в Украине закрывается на протяжении первых двух-трех лет существования. из тех, которые остались, 70% не доживают до 7 лет. Почему у нас сложилась такая неприятная тенденция, такой вот тренд? Это тенденция вообще мировая, это раз. Второе, эти цифры, они немножко вынуты из контекста. Дело в том, что они действительно правильные, но а, надо не забывать, это цифры для первого бизнеса. А, для первого... а если предприниматель uh -huh. второй бизнес, и uh -huh. закрытие первого, скажем так, открывает, у него шансы прожить дольше гораздо выше. Uh -huh. Uh -huh. Потому что уже и... наученные, да, Горький Мокрый? Первая тенденция. В конце концов, Форд четыре раза был банкротом. Да, мы недавно да? говорили об этом тот самый Генри Форд. Uh -huh. а вот, думаю, здесь ничего страшного нет. К сожалению, бизнес это достаточно высокорискованная сфера. здесь uh -huh. а вот особо никто не дает. И поэтому это вполне естественно. Ну, что-то не учел. Резко изменились обстоятельства, особенно в нынешнее время. Естественно. Это вполне естественно. Не важно, сколько раз ты упадешь, важно, сколько раз ты поднимешься. Золотые слова. Петр Владимирович, у вас такие оптимистичные и приятные ноты звучат. И у нас редко эксперты говорят с таким позитивом. За это вам большое спасибо. Вот что хочу спросить: но ну как бы там ни было сейчас листа и ленты новостей, мы видим э, ассоциация малого и среднего бизнеса. Там Руслан Соболь есть некий такой человек, который все время кричит: что нас душат, нас давят, мы будем воевать, мы объявляем голодовку и так далее и тому подобное. Ваше экспертное мнение в каком состоянии в данный момент находится малый и средний бизнес в Украине? Может ли он существовать, может ли он развиваться, может ли он быть в принципе зарождаться э, с нуля в данный момент в, в нынешних условиях? Нынешние условия, они отличаются от условий, которые были там лет 5-7-10 лет назад, только одним сейчас больше рисков, потому что ситуация политическая, экономическая в стране, э, ну, честно говоря, не очень-то благоприятствует развитию малого и среднего бизнеса. Но это не говорит о том, что э, малый и средний бизнес э, не может зарождаться, не может развиваться, ну, вы знаете уже что кризис ⁇ это возможность, это, это быстрая смена возможностей и угроз. Я сейчас работаю с клиентом, который развивает и очень успешно развивает сеть дилерскую по uh -huh. продаже услуг, не товаров, а услуг. Uh -huh. Это, наверное, показатель. Просто ну, естественно. не всяк, ну, понимаете, не всяк как бы, может выжить. Поэтому, да, действительно, проблему малого бизнеса, оно много, оно душит, ну, непонимание, ну, как бы, непонимание чиновников. Угу. У них же мысль какая-то, э, можно то, что можно. Угу, то, что разрешено. А мы мыслим как всякие свободные люди. Мы мыслим категориями, можно то, что не разрешено. И вот на стыке вот этих вот э, непониманий и рождается вот такая вот ерунда. Тем и не мы менее. С этим работаем. тем этим да. Тем не менее вот из ваших слов я слышу, что э, все проблемы идут из головы, да? То есть э, с, с, тот, кто захочет, тот, кто силен, тот и удержится на рынке, верно? Ну, -то, сделав то, правильный вопрос. Да. Угу. В общем-то, да. Ну, кроме угу. хотения, надо еще и умения. Ну, естественно, опыт и умения. Обнадеживает, обнадеживает. А, у меня такое вопрос. Повертаючись до головы, скажите, когда пришел Вайвара Собрамовичус, наш новый министр экономики, а, чи что изменилось на кращий, в кращий бик, как вы думаете? А, мой ответ твердый, уверенный и окончательный. Может быть. Ну, я пока не увидел, потому что не туда смотрел, это не в укор, это просто констатация факта. Понимаете? Mm -hmm. Дело в том, что реформы это игра в долгую, понимаете? Mm -hmm. И я пока изменений как бы особых не вижу, я вижу попытки, я вижу желания. И сейчас, а, вот в тех предложениях, которые реформаторы делают больше здравого смысла, нежели раньше. Потому uh -huh. что раньше реформировали как бы хаос. А если ты реформируешь хаос, то это получается реформированный хаос. Mm -hmm. а, mm -hmm. И пытались реформировать законодательство. Когда один мой знакомый рис, закон и здравый смысл, это не всегда одно и то же. Uh -huh. mm -hmm. Итак, сейчас я бы вижу больше попыток начать сначала со здравого смысла, а как это должно работать? А потом под него уже как бы формировать законы и прочее. Раньше это было так. Ну давайте немножко изменим закон. Uh -huh. Интересно, хорошо, Петр Владимирович, вот такой вопрос. Смотрите, вот мы буквально несколько минут назад говорили о том, какие сейчас вот у нас есть такая, скажем так, новая статья, да, о том, что сейчас удобно и выгодно делать, пробовать делать и зарождать в Украине. Мы говорили о изготовлении сыра, о разведении рыбы и о торговле разными видами одежды или обуви. Что вы думаете конкретно по этим направлениям? Может быть, у у вас есть какие-то мысли, какой бы бизнес сейчас можно было бы начать? Я не для себя, я, я для украинцев в целом спрашиваю. Вы не подумайте ничего плохого. Так я тоже как бы для украинцев Как раз, да-да-да. И чтобы вы не подумали, вот, что у меня шкурный интерес просто. Наш, наш клуб, это, в общем-то, организация не, не, не протестная, а скорее аналитическая, mm -hmm. поэтому мы с экспертами как бы размышляем над этим. А вот, ну в бизнесе есть простое правило. Делай то, что ты можешь лучше всего из того, что надо людям. Что людям необходимо сейчас. Сесть на продовольствие. Кормить людей благородно и выгодно. Это uh -huh. раз. Одежда, а но это второй план. А, Что бы я сейчас еще, какие тренды наметились? Это энергосбережение. Uh -huh. Вот на энерго на рынке энергосбережения здесь открывается хорошая возможность. Люди через несколько недель получат платежки, и, и... тогда они начнут бегать и искать, как бы им сэкономить. Естественно. Поэтому по, ну, так, а, любой бизнес знаешь, что деньги лежат там, где есть проблемы. Uh -huh. Если ты знаешь, как их решить, ты можешь немножко этих денег заработать. Это первое. Ну и, конечно же, продовольствие. Uh -huh. Я уж не знаю, там сыр там или еще что-то. Единственное, что продовольствие с глубокой переработкой. Но глубокая переработка это производство, производство это игра в длинную. Uh -huh. Это сейчас Опять как бы не очень-то мало. Uh -huh. вот. Ну, живем увидим. Окей, хорошо. То есть, П... Это те тренды, которые я бы советовал обратить внимание. Петр Владимирович, а может быть такой нестандартный вопрос, но все равно интересно. А как вы считаете, вот если мы возьмем. Ну, это такой даже глобальный вопрос, может быть, философский. Мы постоянно у нас вот есть такая рубрика Лицо бизнеса, лицо успеха, и мы говорим о людях, которые там с нуля построили невероятный бизнес империи. Очень часто говорим о том, что у человека в кармане на начало его бизнеса было 40 долларов, а на сегодняшний день его, его сбережения ну и и так далее это там более нескольких миллиардов долларов сколько сейчас реально надо денег минимум для того чтобы хоть что-то стартануть в украине в плане бизнеса Ну я вам отвечу философски вот какой вопрос закончилась скажем так очередная сессия в нашей студии молодежной я был счастлив когда человек сказали их не инвесторы. Но они посчитали свои бизнес-проекты. Говорят, да я сам справлюсь со своими деньгами. Понимаете? Все uh -huh. зависит от идеи. Uh -huh. И от того, что ты хочешь сделать. Деньги вторично, понимаете? Меня, кстати, часто спрашивают. Скажи, это хорошая идея бизнеса или не очень? Я всегда говорю, ребята, посчитайте. Сделайте бизнес-план. Хотите примерный. Тогда вы поймете, сколько вам надо денег. Зачем они нужны? И как без них обойтись? Потому что, ну, деньги это можно заменить как-то другими ресурсами. Вот поэтому мне сложно сейчас сказать. Uh -huh. Но все, все равно ответ более чем, более чем интересный, и опять же более чем обнадеживающий. Прям вот настроение поднимается на глазах, я бы сказал. Спасибо вам большое за такую консультацию. Спасибо большое за надежду, которую вы вселили в наши сердца и сердца наших слушателей и зрителей, я уверен, тоже. Вам хорошего дня, успехов, замечательных клиентов и исключительно выигрышного и успешного бизнеса. Хорошо, спасибо. В свою очередь хочу, так сказать, пожелать вам и вашим, э, нашим, точнее, радиослушателям помнить два основных правила капитана Флинта. Первое, кому суждено быть повешенным, тот никогда не утонет. А второе, чем меньше нас, тем больше доля. Сейчас стоит задача не заработать, сейчас стоит задача выжить. Вот тот, кто доживет до конца кризиса, тот получит очень много. Класс, спасибо вам огромное, я еще напоследок отмечу, что это самое лучшее, самое крутое прощание в нашем эфире, пока что за время существования нашей программы, мы вам вручаем в такой себе внегласный Оскар, спасибо вам огромное, всего доброго и до связи, до всего доброго, okay. до свидания. С нами был Петро Володимирович Тесновский, коревный клуба предприемцев, та директор маркетингового бюро d и зараз за нашу добрую традицию я я Валентин Лютый, Я мовчав, я мовчав, я готовился. Став на вуз, щоб підсумувати і коротко сказати про головне. Р робив е нотатки. Так що було проговорено. Статистика, яка говорить, що 90% малого і середнього бізнесу закривається протягом перших двох років, е є нормальною статистикою і для України, і для всього світу. І причина цього криється в тому, що просто мала досвідченість підприємців. А е якщо підприємець закриває перший бізнес, відкриває другий, то другий вже буде більш живучий. Це значить, як природній відбір виходить своє рідне. Uh -huh. Тобто на ринку виживає тільки найживучіші. Треба, неважливо, як кажуть, скільки разів ти закривався. Це нам сказав експерт, важливо, скільки разів ти вставав і починав ти щось відкривався. Відкривався, так. так. Yeah. Наступний новий міністр і нове міністерство економіки. Експерт сказав, що. Сигнали, якісь позитивні, доходять, що є розуміння ситуації, а результати, ну будемо сподіватися, будуть, але не зараз, тому що це довгострокова перспектива. Ну і на завершення, що експерт ще сказав, енергозбереження дуже класна галузь для інвестування, фінансування. Причому я так відчитав з тексту, що енергозбереження може бути в найширшому розумінні. Наприклад, наприклад, я не знаю, продавати якісь утеплюючі панелі для будинків, тому що коли люди їм треба економити на опаленні. А вони будуть думати, а куди йде тепло? А тепло йде через стіни uh -huh. діряві. І, значить, треба панелі. Тобто це можуть бути і панелі, і ті самі вітрогенератори, і сонячні батареї, і якесь там біопаливо, словом, дуже широкий спектр, тому енергозбереження. Чик, так. Я також хотів би додати, що е, наш експерт Петро Володимирович сказав про те, що головне це не ті гроші, які ви маєте на початку, а головне це ідея. Тому не треба бідкатися, що немає грошей щось відкрити. Якщо у вас дійсно класна ідея, то ви завжди знайдете, як просунути її вперед.